Бытие 6 глава 6 по 22 стих. 교독하시겠습니다. Будем поочередно читать. 6 глава 6 по 22 стихи. Поочередно читать будем сейчас. И раскаялся Господь, что создал человека на земле, и воскорбел в сердце своем. И сказал Господь: истреблю специально земли человека, которого я сотворил, от человека до скотов и гадов, Ной же обрел благодать пред очами Господа. Ной родил 3 сынов, Сифа, Хама и Иафета. И воззрел Бог на землю, и вот она растлена, ибо всякая плоть извратила путь свой на земле. И сказал Бог Ною: конец всякой плоти и земля наполнилась разделянием, и вот я истреблю их земли. Сделай себе ковчег из дерева гофер, отделение сделай в ковчеге, и осмоли его смолой внутри и снаружи. И сделай его так: длина ковчега 300 ширина 50 И сделай отверстие в ковчеге, и в локоть сведи его кверху, и дверь в ковчег сделай сбоку его, устрой в нем нижнее, второе и третье жилье. И будет на землю потом, чтобы вся забота, которая будет жить по небесам, все, что есть на земле, Но с тобой я поставлю завет мой, и войдешь в ковчег ты, и сыновья твои, и жена твоя, и жены сынов твоих с тобою. Веди также, что через всех животных не обязательно заботить тупая, чтобы они Из птиц породу их, и из скотов породу их, и из всех пресмыкающихся на земле породу их, из всех по паре войдут к тебе, чтобы остались в живых. Все вместе. И сделал Ной все, как повелел ему Бог, так он и сделал. Аминь. 오늘 저녁에는 노아에 대해서 말씀을 드립니다. Сегодня вечером мы будем говорить о Ное. 여러분이 익히 아는 말씀입니다. Это очень, значит, важное слово, ценное слово. 아는 말씀으로 여러분이 받지 마시고 오늘 이 말씀을 나에게 주시는 메시지로 받으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не принимали слово как слово, которое знаете, но чтобы вы приняли это как послание, направленное к каждому из вас. 마태복음 16장에 보면 예수님께서 제자들에게 두 가지를 질문하셨습니다. От Матфея 16 главе Иисус задает ученикам своим 2 вопроса. 사람들이 인자를 누구나 하느냐 이렇게 묻습니다. Он спросил, за кого меня принимают люди, Сына Человеческого. 많은 사람들이 예수님에 대해서 세례요한 같다고 그랬습니다. Многие говорили относительно Иисуса, что он похож на Иоанна Крестителя. 예수님에게 세례요한과 같은 그런 부분도 있습니다. Да, у Иисуса есть такие качества, как у Иоанна Крестителя. 세례요한은 회개를 촉구했지요. Значит, Иоанн Креститель, он, значит, настаивал на покаянии. 회개하지 않은 모든 이스라엘 백성들을 향하여 이제 독사의 자식들이라고 책망을 했습니다. И он ругал тех людей, которые не каялись, назвал их порождениями и хиднинами. 예수님도 채찍을 가지시고 성전에 들어가셔서 비둘기 팔고 돈 바꾸는 사람들을 채찍으로 내쫓으셨습니다. Иисус тоже вошел в храм, и он там увидел продающих овец и голубей, и он плетью разогнал их всех. 그래서 예수님을 세요한 같다고 그렇게 말했습니다. И поэтому про Иисуса говорит, что он похож на Иоанна Крестителя. 어떤 사람은 예수님을 엘리야 같다고 말했습니다. А были люди, которые говорили, что он похож на Илью. 엘리야는 능력의 사자입니다. Илия это, значит, ангел силы. 갈멜 산상에서 바알과 아세라 선지자 850명을 쳐서 멸한 자가 일리야입니다. Илия это тот, который на горе Кармил победил 850 лжепророков. 예수님은 많은 능력을 행하셨습니다. Иисус явил много силы. 오병이어 5,000명을 먹이셨습니다. Он 5 хлебами 2 рыбами накормил 5000 человек. 바람과 바다를 잔잔하게 하셨습니다. Он останавливал, усмирял бурю на море и ветер. 예수님은 귀신을 쫓아내셨습니다. Иисус бесов изгонял. 많은 병자를 고치셨습니다. Многих больных исцелил. 그래서 예수님을 엘리야 같다고 그렇게 말을 했습니다. Поэтому говорили, что он похож на Илию.
어떤 사람은 예레미야 같다고 그랬습니다. Были люди, которые говорили, что он похож на Иеремию. 여러분, 예레미야는요 눈물의 선지자입니다. Иеремия это пророк слез. 사랑을 실천한 선지자입니다. Это тот, который реально говорил, показывал свою любовь. 예수님은 앞으로 멸망받을 예루살렘 성전을 보면서 눈물을 흘리셨습니다. Иисус проливал слезы, глядя на грядущее разрушение Иерусалимского храма. 목자 없는 양과 같이 유리방황하는 많은 사람들을 보면서 이제 주님은 안타까운 심정으로 И 아파하셨습니다. Господь таким жалеющим сердцем, значит, со скорбящим сердцем смотрел на народ, который был как овцы без пастыря. 그래서 사람들은 예수님을 예레미야 같다고 그렇게 말을 И 했습니다. потом люди говорили, что он похож на Иеремию. 많은 사람들은 예수님을 이 땅에 왔던 선지자 중에 한 사람으로 그렇게 알고 있었습니다. Многие люди думали про Иисуса, что это один из пророков, которые приходили на эту землю. 오늘날에도 예수님을 이렇게 알고 있는 사람이 많습니다. И сегодня тоже очень много людей, которые вот так знают Иисуса. 많은 사람들이 예수님을 이 땅에 많은 성인 가운데 한 사람으로 알고 있습니다. Многие люди считают, что Иисус это один из святых людей, который пребывал на этой земле. 그저 예수님을 공의를 실천한 분으로 알고 있습니다. Ну, думают, что он просто вот притворил вот добро на этой земле. 그저 기적이나 행하시는 그런 예수님으로 알고 있습니다. Они знают просто Иисуса, который совершал только чудеса. 사랑을 실천하는 그분으로 알고 있어요. Они думали, что он тот, который притворил любовь на этой земле. 여러분, 그런 부분이 있습니다만은 예수님은 이 땅에 많은 선지자 중에 한 사람이 아닙니다. Конечно, у Иисуса есть такие качества, но он не является одним из многих пророков, которые приходили на эту землю. 이때 예수님께서 베드로에게 묻습니다. И Иисус в этот момент спрашивает у Петра: 너희는 나를 누구라 하느냐? а вы за кого почитаете меня? 너희는 나를 누구라고 생각하느냐? За кого вы принимаете меня? 여러분, 베드로의 고백이 있습니다. Есть исповедание Петра. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이심을 고백했습니다. Он исповедовал, что Господь есть Христос, Сын Бога Живого. 예수님이 깜짝 놀라셨습니다. Иисус просто изумился. 내가 어떻게 알았느냐? Как это ты узнал? 이 그리스도라고는 이 사실을 어떻게 알게 되었느냐? Как ты узнал этот факт, что я Христос? 바요나 시모나 내가 복이 있다 그랬습니다. Блажен ты, Симон, сын Ионин. 여러분, 이제 베드로가 예수님을 그리스도로 알게 된 것은요, 이건 보통 축복이 아닙니다. Петр познал, что Иисус есть Христос, но это не простое благословение. 학문을 통해서 한 게 아닙니다. Это не то, что он так, значит, у него открылись такие глаза, что он увидел это. 사람을 통해서 깨달은 게 아닙니다. Он это не понял через людей. 부모가 가르쳐 준 것이 아닙니다. Не родители ему рассказали об этом. 여러분, 예수님 말씀대로 하늘에 계신 하나님께서 이제 베드로에게 이 중요한 사실을 알게 하셨어요. Но как сказал Иисус сам, что Отец, сущий на небесах, Он дал ему познать. 그래서 예수님은 바요나 시모나 내가 복이 있다 그랬어요. Поэтому Иисус сказал: блажен ты, Симон, сын Ионин. 너는 베드로라 그랬습니다. Ты Петр, 너는 반석이다. ты скала. 이 반석에 내 교회를 세우리니 음부의 권세가 이지 못하리라. И на этой скале я поставлю церковь, и врата ада не одолеют ее. 여러분, 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이심을 고백하는 자가 반석이에요. Тот, который исповедует, что Господь есть Христос, Сын Божий, он скала. 여러분, 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이심을 고백하는 사람이 이제 바로 반석 같은 사람이라 그 말이에요. То есть тот человек, который исповедует Господь есть Христос, Сын Божий, он похож, крепко, как скала. 여러분, 예수님을 그리스도로 고백하는 사람을 사단이 못 이깁니다. Того, кто исповедует, что Иисус есть Христос, сатана не может победить. 여러분, 사단은 아무것도 겁내지 않습니다. Сатана никого не боится. 사단은 권력자를 겁내지 않습니다. Сатана не боится имеющих власть. 사단은 재벌을 겁내지 않습니다. Сатана не боится богатых людей. 사단은요, 학자를 겁내는 게 Сатана не 아닙니다. боится ученых людей. 여러분, 사단이 겁내는 사람이 누굽니까? Кого сатана боится? 여러분, 사단이 겁내는 자를 누구인 줄 알아야 됩니다. Мы должны знать, кого боится сатана. 그리스도로 아는 사람, Того человека, который знает Христа. 그리스도를 고백하는 사람, Того человека, который исповедует Христа. 그리스도로 완전 뿌리 내린 사람. Того человека, который совершенно пустил корни в Иисусе Христе. 여러분, 그리스도 있는 자를 사단이 못 이기는 거예요. Сатана не может победить человека, в котором пребывает Христос. 그래서 하나님이 인간을 통해서 가장 듣고 싶어하는 고백이 뭐냐? И какое же исповедание, которое он более всего хочет услышать от людей? 여러분, 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이심을 고백하는 그 고백을 주님은
듣기를 원하십니다. Господь желает от нас слышать исповедание. Господь есть Христос, Сын Бога Живого. 여러분, 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이심을 고백하는 자를 주님은 반석같이 만드십니다. Господь такой человек, который имеет исповедание, ты Христос, Сын Бога, делает крепким, как скала. 그래서요, 음부의 권세가 이기지 못하게 합니다. Он так сделает, что врата ада не одолеют его. 여러분, 이런 자에게 하나님은 천국 열쇠를 주시는 И 거예요. такому человеку Он дает ключи от Царства Небесного. 여러분, 천국 열쇠가 뭡니까? Что такое ключи от Царства Небесного? 여러분, 열쇠가 있어야 자동차 여러분 이 시동을 걸 거 아닙니까? Ведь вы машину тоже можете завести только тогда, когда у вас есть ключи. 여러분, 열쇠가 있어야 문 따고 들어갈 거 아닙니까? И ключи должны быть у вас, тогда вы можете открыть дверь и войти. 여러분, 주님이 우리에게 주신 열쇠가 뭡니까? А что за тот ключ, который дает нам Господь? 우리는 그 열쇠를 가지고 기도응답을 받는 것입니다. И мы, имея этот ключ, получаем ответы на молитвы. 여러분, 이게 비밀 중의 비밀입니다. Это тайна из тайн. 많은 사람들이요 이 비밀을 몰라요. Многие люди не знают этой тайны. 그리스도의 비밀을 모릅니다. Они не знают тайны Христа. 여러분, 그리스도 아는 자에게 주님 주신 이 엄청난 열쇠의 비밀을 모릅니다. Они не знают огромное благословение, огромные тайны, то, что Господь дал ключ от того, чтобы получать ответы на молитвы. 이 비밀을 모르면요 바보 중에 바보입니다. Если человек не знает этой тайны, то он глупец из глупцов. 여러분, 이 비밀을 모르면요 내가 막 애써야 됩니다. Если я не буду знать этой тайны, мне нужно прилагать усилия. 여러분, 내가 애쓰려고 하면 얼마나 힘듭니까? Если я буду стараться, то насколько это трудно. 여러분, 열쇠를 가지고 따기만 하면 되는 거예요. Но если есть ключи, достаточно просто повернуть этот ключ. 그 열쇠를 가지고 천국 문을 열기만 하면 되는 Вот 겁니다. достаточно этим ключом открыть врата Царства Небесного. 여러분, 예수님의 이름으로 기도하면요 어떤 일이 벌어져요? Если мы помолимся именем Иисуса Христа, то что произойдет? 여러분, 예수님의 이름으로 기도하면 성령이 역사하십니다. Если мы будем молиться во имя Иисуса Христа, то будет действие Святого Духа. 여러분, 예수님의 이름으로 기도하면 성령이 역사하고 군대가 동원됩니다. Если мы помолимся именем Иисуса, то будет действие Святого Духа и будет мобилизован небесное воинство ангелов. 그러면 닫혔던 모든 문들이 열리는 거예요. И тогда многие закрытые двери откроются. 여러분, 이게 비밀 중의 비밀이에요. Это тайна из тайн. 여러분, 이 비밀을 모르면요 이건요 예수 믿는 사람들은요 아무 힘이 없는 겁니다. Если не знают этой тайны верующего Иисуса, то они не имеют никакой силы. 여러분, 그 열쇠를 가지고 우리는 이 땅에 사는 동안 흑암의 세력을 끄는 겁니다. И вот, имея этот ключ, пока мы живем на этой земле, мы сокрушаем царство тьмы. 여러분, 이 세상이 어떤 세상이요? Что этот за мир? 여러분, 이 세상은요 마귀가 들끄는 세상입니다. Этот мир, которым просто сатана просто управляет. 여러분, 사단은요 공중의 권세를 잡고 지금도요 정사와 권세와 이 어둠을 배후에서 조정합니다. Сатана и сегодня, он захватил власть в воздухе, он управляет через начальство власти и духов злобы поднебесных. 모든 불신자는 사단의 지구서 좌지우지합니다. Все неверующие, они находятся в руках сатаны, и они управляют сатаною. 종교 배후에 사단이 역사하는 거예요. За завесой всякой религии действует сатана. 여러분, 정사를 뒤에서 조종하는 그 세력이 사단입니다. Тот, который действует за политиками, это сатана. 여러분, 공산주의 배후에 누가 역사했어요? Кто действовал за завесой коммунистической идеологии? 여러분, 공산주의 배후에 역사하는 그 세력이 흑암입니다. Это власть тьмы действовала. 여러분, 히틀러 배후에서 역사하는 그 세력이 누구요? А кто действовал за Гитлером? 사단입니다. Сатана. 여러분, 김일성, 김정일 배후에 역사하는 그 세력이 누구요? А что за сила действует через Ким Ир Сена, Ким Чен Ира? 그게 사단이에요. Это все сатана. 많은 독재자 배후에 역사하는 그 세력이 누굽니까? Вот над многими такими злыми людьми кто действует? 여러분, 그게 사단입니다. Это сатана. 많은 범죄 배후에 누가 역사해요? Кто действует над многими, значит, преступниками? 여러분, 마피아 배후에 누가 역사합니까? Кто действует за мафией? 여러분, 하나님이 역사해요? Что Бог действует? 그게 사단입니다. Это сатана действует. 여러분이 사단이요 배후에서 이렇게 엄청나게 역사합니다. И вот сатана, он за завесой вот так вот сильно действует. 여러분, 이런 세상에서 여러분이 어떻게 살아요? И как мы можем жить в этом мире? 여러분, 이런 세상에서 어떻게 여러분이 사업하고 삽니까? И как вы можете вот работать в этом мире и жить? 여러분, 이런 세상에서요 여러분이 진짜 열쇠를 가지고 영적인 세력을 꺾지 못하면요 못 살아요. И если вы вот в таком мире не будете иметь ключа и не сможете сокрушить силу тьмы мрака, вы не сможете жить. 여러분, 무서워서 못 삽니다. Вы просто от страха не сможете жить. 그러나 여러분이 열쇠를 가지면요 이 흑암의 세력을 이길 수 있습니다. Но если вы будете иметь этот ключ, то вы сможете побеждать эту власть тьмы. 여러분, 흑암의 세력을 꺾고요 이 땅에서 완전 승리할 수가 있습니다. Вы можете сокрушить власть тьмы и совершенную победу держать на этой земле. 여러분, 이게 비밀 중의 비밀이에요. Это тайна из тайн. 여러분, 하나님은요 베드로에게 어떤 축복을 주셨어요? Какой благословение Бог дал Петру? 여러분, 베드로를요 한 시대에
최고로 하나님께 영광 돌리는 전도자로 쓰셨습니다. Он его использовал таким проповедующим, который высшую славу воздал Богу, покажал на земле. 오늘 창세기 6장의 주인공은 노아입니다. Вот сегодня главное действие лицо Бытия 6 главы это Ной. 여러분 노아는 어떤 사람입니까? Что за человек был Ной? 여러분 노아는요 은혜 받은 사람입니다. Ной был человек, который получил благодать. 여러분 노아는요 최고로 축복받은 사람입니다. Ной самый благословенный человек. 어떻게 여러분 이 노아가 이런 엄청난 은혜를 받았어요? Но каким же образом Ной смог получить такую большую благодать? 여러분 노아가 살고 있던 시대적인 상황이 어떻습니까? Вот каковы были обстоятельства, в которых жил Ной? 여러분 우리는요 노아가 살고 있던 시대적인 상황을 잘 이해하셔야 됩니다. Мы должны хорошо понять эпоху, в которой жил Ной. 오늘 우리가 살고 있는 이 시대의 시대적인 상황을 잘 여러분이 Мы 보셔야 됩니다. сегодня тоже мы живем в этом мире, мы должны знать хорошо обстоятельства этой эпохи. 예, 먼저 이제 노아는요 창세기 6장 18절에 보면요 은혜를 입은 사람이다 그랬습니다. В Бытие 6:18 сказано, что Ной обрел благодать перед Господом. 여러분 은혜가 뭡니까? Что такое благодать? 여러분 은혜는요 하나님이 우리에게 값없이 주신 선물입니다. Благодать это то, что Бог дает нам даром бесплатно. 여러분 인간은요 하나님의 은혜를 힘입어야 됩니다. Человек должен обязательно обрести силу через Божью благодать. 여러분 하나님이 우리에게 주신 그 은혜 가운데 최고의 은혜가 뭡니까? Как вы думаете, какая самая большая благодать из той благодати, которую Бог нам дает? 여러분 하나님이 우리에게 주신 최고의 은혜는요 이게 구원의 은혜입니다. Высшая благодать, которую Бог нам дает, это благодать спасения. 여러분 제사함의 은혜입니다. Это благодать прощения грехов. 여러분 인간이요 죄 문제 해결받지 못하면요 절대로 인간은요 저주와 재앙을 면할 길이 없습니다. Если человек не получит разрешение проблем грехов и проклятий, то он не может избежать проклятия и не может избежать бедствий в своей жизни. 어떤 사람은 나는 죄 없다고 합니다. Есть люди, которые говорят, у меня нет грехов. 나는 아무 죄 없다. У меня нет никаких грехов. 그러나 성경은 의인은 없다 그랬습니다. Но в Библии написано, нет праведного ни одного. 모든 사람이 죄를 범했다 그랬습니다. Все согрешили, сказано. 모든 사람이 죄를 범하였으며 하나님의 영광에 이르지 못하였더니 그랬습니다. Все согрешили, лишены славы Божией. 여러분 이 땅에 의인은 없습니다. На этой земле нет праведного. 여러분 이 땅에 죄인 아닌 사람은 한 사람도 없습니다. На этой земле нет ни одного человека, который не был бы грешником. 저도 죄인이었고 여러분도 죄인이었었습니다. И я тоже был грешник, и вы тоже были грешниками. 태어날 때부터 우리 인간은요 원죄를 않고 태어나는 겁니다. Мы от рождения рождаемся, имея первородный грех. 그렇기 때문에 이 땅에 태어난 모든 인간은 하나님의 은혜를 힘입어야 돼요. Поэтому все люди, которые живут на этой земле, должны обрести благодать Господа. 여러분 은혜가 뭡니까? Что такое благодать? 은혜는요 어떤 이 육신적인 그런 느낌이 아닙니다. Благодать это не какое-то физическое такое ощущение. 어떤 사람은요 나는 불 받았다 그런 사람이 있습니다. Есть люди, которые говорят, я огонь получил, говорят. 여러분 불 받은 것이 은혜가 아닙니다. Но это то, что огонь получил, это не является благодатью. 어떤 사람은요 등허리가 뜨끔했다고 합니다. Некоторые говорят, у меня по спине что тепло прошло, говорят. 어떤 사람은 머리가 뜨끔했다 그래요. А кто-то говорит, у меня голова вся горячая стала. 그래서 나는 불 받았다 И 그럽니다. поэтому говорит, я огонь получил. 여러분 그건 은혜가 아닙니다. Это не благодать. 여러분 신경통이나 육체에 문제가 있으면 육체에 그런 감각이 와요. Если есть проблемы, значит, в нервах или, значит, вот в плоти, то приходят такие чувства. 은혜를 그렇게 오해하면 안 됩니다. Нам не нужно заблуждаться относительно благодати. 여러분 은혜가 뭐예요? Что такое благодать? 은혜는요 주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이심을 바로 깨달은 거예요. Благодать это когда мы правильно понимаем, что Господь есть Христос, Сын Бога Живого. Аминь. 예수가 그리스도로 나의 모든 죄와 저주를 해결하셨다. Иисус есть Христос, Он разрешил проблему всех моих грехов и проклятий. 예수가 그리스도로 우리의 죄뿐만 아니고 사단의 세력을 꺾으셨다. Иисус, являясь Христом, Он не только разрешил проблему грехов, но Он сокрушил власть сатаны над нами. 예수님이 그리스도로 하나님 만나는 길을 여셨다. Иисус, являясь Христом, Он открыл для нас путь встречи с Богом. 여러분 예수가 그리스도이심을 깨닫고 예수님을 나의 구주로 영접하는 것입니다. Вот мы понимаем, что Иисус есть Христос, и принимаем в свое сердце Его Господом. 여러분 하나님의 자녀된 신분과 권세를 회복하는 И 것입니다. таким образом мы восстанавливаем статус и власть чада Божьего. 여러분 이게 은혜예요. Вот это и есть благодать. 여러분 노아는요 이 비밀을 깨달았습니다. Ной понял эту тайну. 노아 한 사람이 깨달은 거예요. Ной один понял это. 여러분 은혜 받은 사람 한 사람만 있어도 다 삽니다. Если даже есть будет один человек, который получил благодать, все оживут. 여러분 이 사할인에 정말로 여러분이 은혜 받은 사람이라면 여러분 때문에 사할인이 살아요. Если вы действительно люди, получившие благодать, то из-за вас Сахалин оживет. Аминь. 여러분 한 사람만 살아도요 다 삽니다. Если даже один человек будет жить, то все оживут. 여러분 한 사람을 통해서 하나님은 다 살리는 겁니다. Бог через одного человека оживляет всех. 여러분은요
하나님이 나에게 주신 은혜가 무엇인지를 바로 깨달으셔야 됩니다. Вы должны хорошо понять, что такое благодать, которую Бог мне дает. 여러분 이것을 바로 아는 것이 믿음이에요. И вот познание этого является верой. 여러분 이것을 바로 깨달은 것이 은혜입니다. И вот правильное понимание этого называется благодатью. 여러분 노아는요 자신에게 주신 이 놀라우신 은혜를 바로 깨달은 사람입니다. Но это тот человек, который правильно понял вот эту благодать, которую Господь ему даровал. 여러분 깨닫는 것이 중요합니다. Очень важно понимание. 많은 사람들은 은혜 받고도 그 은혜를 깨닫지 못하죠. Многие люди получили благодать, но не могут понять эту благодать. 여러분은 이미 주신 은혜를 바로 깨달으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы правильно поняли ту благодать, которую Господь уже даровал вам. 노아가 살고 있던 그 시대적인 상황입니다. И тогда обстоятельства того времени, когда жил Ной. 여러분 노아가 살고 있던 그 시대적인 상황이 어땠습니까? Каковы же были обстоятельства той эпохи, когда жил Ной? 여러분 노아가 살고 있던 그 시대적 상황은요 영적인 혼란의 시대입니다. В то время было время духовного хаоса. 오늘 본문 6장 1절 말씀을 보면 이런 말씀이 있습니다. Вот сегодня в 6 главе, в 1 стихе говорится: 사람이 땅 위에 번성하기 시작할 때에 그들에게서 딸들이 나니 그랬습니다. когда люди начали умножаться на земле и родились у них дочери. 이것은요 가인의 후손을 말합니다. Это говорится о потомках Каина. 2절에 보면 이런 말씀입니다. 하나님의 아들들이 사람의 딸들의 아름다움을 보고 자기들의 좋아하는 모든 자로 아내를 삼는지라 그랬습니다. Тогда сыны Божьи увидели дочерей человеческих, что они красивые, брали к себе в жены, какую кто избрал. 여러분 하나님의 자녀들이 언약 밖의 삶을 살고 있었습니다. Чада Божьи, они жили вне завета. 여러분 하나님의 자녀들이요 언약을 잃어버린 것입니다. Это значит, что чада Божьи забыли, потеряли завет. 그래서 3절에 보면요 여호와께서 가라사대 나의 신이 영원히 사람과 함께 하지 아니하리니 이는 그들이 육체가 됨이라 그랬습니다. В 3 стихе Господь сказал Господь, не вечно духу моему быть пренебрегаемым человеком, потому что они плоть. Пусть будет в них 120 лет. 이게 무슨 말씀입니까? Что, о чем говорится? 여러분 하나님의 신이 떠나버린 거예요. Вот в Корейской Библии говорится там, что Божий дух покинул человека. 여러분 하나님의 신이 사람에서 떠났습니다. Божий дух покинул человека. 여러분 하나님의 신이 인간에서 떠나면 어떻게 됩니까? Что произойдет, если Божий дух покинет человека? 여러분 인간이 어떤 존재예요? Человек какое существо? 하나님의 그 형상대로 지음받은 영적인 존재 Ведь 아닙니까? человек это духовное существо, которое создано по образу и подобию Божьему. 여러분 창세기 1장 27절에는요 하나님의 영이 인간과 함께함으로 생명이 된 거예요. Бытие 1.27. Божий дух пребывал вместе с человеком, и человек ожил. 이게 본래 인간입니다. Вот это изначальный человек. 이게 최고 축복받은 인간이에요. Вот это самый благословенный человек. 그래서 인간은 하나님을 경배해야 됩니다. И поэтому человек должен поклоняться Богу. 하나님의 인도를 받아야 Он 됩니다. должен получать водительство Божие. 하나님과의 계속되는 교제를 힘입어야 됩니다. Он должен постоянно, пребывая в общении с Богом, обретать силу от Него. 그러면서 하나님이 지으신 모든 만물을 다스리고 정복하도록 하나님이 И 지으셨어요. Бог сотворил его так, чтобы он все творение, которое сотворил Бог, он должен владычествовать и управлять этим. 그런데요, 하나님의 신이 떠났습니다. Но Божий дух покинул человека. 여러분, 하나님의 신이 떠남으로 인해서 인간이요, 육체가 된 거예요. И с того момента, как Божий дух покинул человека, человек стал плотью. 바디가 된 겁니다, 바디. 육신이 된 거예요. Плотью стал. Ну, бади, по-английски, да? Телом стал просто. 오늘날도 똑같습니다. И сегодня то же самое. 하나님 떠난 인간은요, 오직 육이요. Человек, который, который покинул Бог, он чисто плотью является. 하나님 떠난 인간은 오직 육신의 본능을 따라 삽니다. Человек, которого покинул Бог, он живет чисто плотскими инстинктами. 먹기 위해서 삽니다. Он живет ради того, чтобы есть. 얼마나 많이 먹는지 모릅니다. Сколько едят, вообще невозможно представить себе. 뭐 우리 여기 사하리 분들은 어떻게 잡수는지는 모르지만 한국 사람들 무지무지하게 먹어요. Я не знаю, как сахалинцы едят, но южнокорейцы очень много едят. 한국은요, 이 식당에 가보면 막 무지무지하게 차려놓습니다. Южная Корея, если пойдешь в столовую, посмотришь, ну там просто полный стол ломится. 1차로 먹습니다. Первый раз едят. 2차로 또 먹습니다. Потом второй заход снова едят. 집에 가서 또 먹습니다. Дома придут еще едят. 그러니까 너무너무 많이 먹어가지고 그냥 살이 너무 쪘어요. И много-много едят, и поэтому они все поправились очень сильно. 사는 목적이 먹는 거라. И цель жизни для того, чтобы есть. 물론 먹어야 되겠습니다만 여러분 사는 목적이 먹는 게 아닙니다. Конечно, нужно есть, но вашей целью не должно быть просто поесть. 여러분 인간은 짐승처럼
그저 먹어서 살을 찌우는 그런 존재가 아니에요. Ведь человек не такое существо, как животное, чтобы ему просто есть и, значит, жирно набираться. 그래서요, 우리 한국은요, 너무너무 많이 먹어가지고 옛날에 비해서 키도 많이 컸어요. И Южная Корея сейчас очень много едят, и теперь по сравнению с прежними людьми, они растут сильно, высокого роста. 저는 왜 못 그러냐면 어릴 때 못 먹었습니다. Я почему не вырос? Потому что в детстве не мог есть, мало был еды. 시골에서 하도 못 먹어가지고 못 컸어요. В деревне я жил, ну слишком плохо питался, и поэтому не вырос. 근데 우리 아들은 큽니다. А у меня сын большой, 우리 아들은요, 거의 1m 80대입니다. у меня сын 1,80 м где-то. 저는 못 먹어서 못 컸어요. Но я-то не вырос, потому что не было еды. 지금도 많이 못 먹습니다. И сейчас тоже поэтому много не ем. 여러분, 사람이 사는 목적이요, 먹는 게 아닙니다. Но целью жизни человека не является еда. 근데 불신자들은요, 먹기 위해 살잖아요. А ведь неверующие живут ради того, чтобы есть. 그 육체가 되어서. И они стали, потому что они являются плотью. 그래서 인간은 오직 본능을 따라 살아가요. И люди живут чисто по инстинктам. 그냥 먹는 본능, Ну, значит, инстинкт еды, 이 성적인 본능, значит, сексуальный инстинкт. 명예욕. И вот тщеславие. 여러분, 인간이요, 역사적으로 보면 얼마나 인간이 더럽고 추악한지 아십니까? Если посмотреть по истории, насколько люди грязные, насколько они такие, ну, грязные вообще. 인간이요, 하나님 모르면요, 짐승만도 못합니다. Если человек не знает Бога, то он хуже животного. 여러분, 짐승은요, 짐승끼리 교제하잖아요. Вот животные, они между собой же общаются. 하나님 떠난 인간이요, 이 짐승하고 교접을 하는 거예요. А человек, который покинул Бога, он бывает даже имеет отношение с животными. 여러분, 구약에도 이 숨이라고 게 있었잖아요. И в Ветхом Завете... 숨, 이게 이제 짐승하고 교접하는 거예요. И, значит, в Ветхом Завете уже были такие вот, которые с животными имели отношения какие-то. 여러분, 짐승이 같은 성끼리 교제합니까? Вот животные разве вот, как это самое, вот, как сказать, однополые, что между собой имеют отношения какие-то? 짐승은 절대로 그렇지 않습니다. Животные никогда таких отношений не имеют. 인간은요, 막 같은 성끼리 막 교접을 하잖아요. А люди же имеют вот такие отношения, однополые. 왜 인간이 이렇게 되느냐? Почему человек таким стал? 하나님 떠나서 그래요. Потому что покинул Бога. 하나님 떠난 인간은요, 오직 욕망을 따라 살아가는 거예요. Вот человек, который покинул Бога, чисто живет по своим вожделениям. 먹기 위해서 사는 거예요. Они живут ради того, чтобы есть. 성적인 욕구를 충족시키기 위해서 안 하는 짓이 없습니다. Они не знают, что они делают только для того, чтобы восполнить свои сексуальные потребности. 여기 우리 살인분들은 어떤지는 모르겠습니다. 우리 한국 사람들은요, 세계 곳곳에 몸에 좋다고 하면요, 못 먹는 게 없어요. Вот я не знаю, как сохраниться, но южнокорейцы, вот во всем мире, что из всей еды, что есть, если говорят, что хорошо для плоти их, они все едят. 산에 가가지고 뱀 다 잡아먹어요. И даже змей всех уже выловили. 이게 겨울에요. 개구리 좋다고 하니까 막 산을 뛰면서 개구리 다 잡아먹어. И вот зимой говорят, что лягушки хорошие, и теперь уже лягушек всех вылавливают и съедают. 여러분, 태국에요, 우리 한국 사람들이 엄청나게 여행을 많이 갑니다. Вы знаете, в Таиланд сколько вот ездят наших туристов? 뭐라 가느냐? 먹으러 가는 거예요. Ради чего? Ради того, чтобы поесть. 그 뭐라 가느냐? 섹스하러 가는 거예요. Но для чего они едят? Что? Какую еду? Они едут для того, чтобы удовлетворить там сексуальные потребности. 여러분, 하나님 떠나면요, 본능을 따라갈 수밖에 없어요. Если человек покинул Бога, он не может не жить по инстинктам. 왜 그러냐 하지만 인간은 그럴 수밖에 없어요. Почему? Потому что человек не может по-другому жить. 저도 하나님 모르면요, 그렇게 살 수밖에 없어요. Я тоже, если бы не знал Бога, я тоже так же бы жил. 무슨 재미로 살아요? Ну, из-за какого интереса жить? 그냥 먹는 재미로 살 거 아니에요. Ради того, чтобы есть. 뭔 재미로 살아요? Ну, с каким интересом? 그런 섹스로 살 거 아니에요. Ну, ради того, чтобы сексуальные потребности 그게 удовлетворить. 사는 맛이라. Вот в этом вкус жизни для человека. 그래서 결국에는 이게 이제 막 에이스가 오는 거예요. И в конце концов, из-за этого приходят такие болезни, как СПИД. 그래서 전 세계에 막 저주가 닥치는 И 거예요. поэтому по всему миру проклятие. 여러분, 하나님 떠나면요, 우리 인간은 오직 육신만을 추구하면서 사는 겁니다. Если человек покинул Бога, то человек живет он чисто ради плотских похотей. 여러분, 노아 시대가 그렇게 살았다니까. Вот во времена Ноя жили вот таким образом. 오늘 우리가 살고 있는 시대도 똑같습니다. И сегодня время, в котором мы живем, точно такое же время. 여러분, 두 번째는요, Второе. 하나님을 떠나서 죄와 쾌락을 쫓았습니다. Люди покинули Бога, и теперь они стали грешить и наслаждаться. 여러분, 죄악이 관영했다고 그랬습니다. Здесь говорится, просто земля растлилась, то есть много было греха. 여러분, 죄악이 꽉 찼습니다. Бедствия просто наполнили все. 완전 죄악으로 충만했습니다.
Просто переполнена была земля бедствиями. Злодеяниями, 오늘날과 извините. 똑같습니다. Это все равно, что вот Ное время и сегодняшнее время. 오늘날도요 완전 지약으로 충만한 시대입니다. Сегодня тоже время, когда злодеяниями земля наполнена. 세 번째입니다. Третье. 네피림 시대입니다. И время испаринов. 여러분 네피림이 뭡니까? Эпоха испаринов. Я- Кто такие испарины? 하늘에서 떨어진 이 악한 영이요 사람 속에 들어온 거예요. Это злые духи, которые спали с неба, они вошли в людей. 여러분 하늘에서 떨어진 이 귀신이요 사람 속에 들어와 가지고 이 사람을 장악한 것입니다. Бесы, спадшие с неба, они вошли в людей, и они захватили людей. 여러분 왜 인간이 그토록 악합니까? Но почему люди такие злые? 여러분 왜 이 인간이 그토록 잔인합니까? Почему люди такие вот, значит, непорядочные? 여러분 하나님의 형상대로 지음받은 인간이요 왜 사람을 막 무참하게 살해합니까? Почему человек сотворен по образу и подобию Божьему? Вот так просто безразлично убивать человека. 왜 전쟁을 일으켜 가지고 같은 동족끼리 막 죽입니까? Для чего они, значит, устраивают войны и друг друга убивают? 여러분 우리 한국은요 이게 이제 동족 상장 같은 동족끼리 6.25 전쟁을 일으켰잖아요. Вот в Южной Корее, вот одна национальность, да, между собой, вот была война между севером и югом. 지금도요 우리나라는요 완전 남북으로 이렇게 분단돼 있습니다. И сейчас вот наша страна она разделена на север и юг. 사할리는 마음대로 와도 이북은 못 가요. А на Сахалин мы можем свободно приехать, а на север мы не можем. 러시아는 마음대로 가도 이 북한은 마음대로 Мы 못 в 가요. Россию можем свободно поехать, а в Северную Корею не можем. 여러분 누구의 장난입니까? Чье это действие? 여러분 누가 그렇게 했습니까? Кто так сделал? 이러면 이게 바로 사단의 역사입니다. Вот это действие сатаны. 여러분 노아가 살고 있던 시대는요 완전 육체가 되었습니다. В эпоху Ноя люди стали совершенной плотью. 여러분 지악이 관영했습니다. Беззаконие наполнили землю. 여러분이 하늘에서 떨어진 이제 악한 영이요 사람 속에 들어간 겁니다. Злые духи, которые не спали с неба, они вошли в людей. 이게 바로 네피림입니다. Вот это испарины. 오늘과 똑같습니다. Точно так же сегодня. 네 번째입니다. Четвертое. 5절에 보면요 이런 말씀이 В 있습니다. 5 стихе говорится. 여호와께서 사람의 죄악이 세상에 관영함과 그 마음의 생각의 모든 계획이 항상 악할 뿐임을 보셨다 그랬습니다. И увидел Господь, что велико развращение человеков на земле, и что все мысли и помышления сердца их были зло во всякое время. 여기 보면요 죄악이 관영했다. Здесь написано, что зло было во всякое время. 모든 생각이 악했다 그랬습니다. То есть все мысли были злые помышления. 여러분 악한 생각이에요. Злые мысли. 여러분 악한 생각이 뭡니까? Что такое злые мысли? 여러분 악한 생각이 뭐라고 생각하십니까? Как вы думаете, что такое злые мысли? 하나님 없어도 살 수 있다. Это такие мысли, что мы и без Бога можем жить. 돈 가지고 살 수 있다. Мы можем с деньгами жить. 도적질해도 부자만 되면 된다. И пусть я ворую, но главное мне стать богатым. 남을 죽이고 내가 올라서면 된다. Пусть я убью другой человек, но сам стану на его месте. 수단 방법을 가리지 않아 어떻든지 성공하면 된다. То есть главное, чтобы быть успешным, невзирая на способы и методы. 여러분 이런 생각을 가지고 다 살아갑니다. Вот такими мыслями все живут. 여러분 왜 이런 시대가 왔다고 생각하십니까? Как вы думаете, почему наступила такая эпоха? 여러분 왜 이런 시대가 왔어요? Почему такая эпоха пришла? 이제 오늘 본문에서 말씀하고 Вот 있습니다. сегодня в ключевом стихе говорится. Ключевой стих. 이건요 마태복음 24장에서 예언되고 있습니다. Вот об этом есть пророчество от Матфея, 24 главе. 디모데후서 3장에서 예언되고 있습니다. Там есть пророчество также во 2 Тимофея, 3 главе. 말세 때 고통하는 때가 이를 것이라 그랬습니다. Сказано, в последние времена будут тяжкие. 이제 말세 때 일어날 여러 가지 일들을 예언하고 И 있습니다. вот там дается пророчество о многих делах, которые будут происходить в последние времена. 여러분 마지막 때에 말세 때 분명 이 세상에 일어날 징조를 성경은 예언하고 있습니다. В Библии говорится о таких бедствиях, каких происшествиях, которые будут происходить в последние времена. 첫째 지진과 기근이 있을 것을 말씀하십니다. Вначале говорится о том, что будет землетрясение и, значит, голод. 민족이 민족을 나라가 나라를 대적할 것이라고 И 했습니다. там сказано, что народ будет против народа и страна против страны. 기근과 지진이 있으리라고 말씀하십니다. Сказано, будет гладомор и землетрясение. 많은 사람들이 너희를 환난에 넘겨줄 것이다. Сказано, многие будут предавать вас скорби. 예수님 때문에 모든 민족에게 미움을 받을 것이다. И вы будете ненавидимы из-за мое имя перед всеми народами. 많은 거짓 선지자가 일어날 것이다. Станут много лжепророков. 그러나 끝까지 견디는 자는 구원을 받을 것이다. Но претерпевший же до конца спасется. 여러분 끝까지 견디는 사람은 구원을 받아요.
Тот, который до конца претерпит, тот спасется. 어떻게 견뎌요? Ну а как это можно выдержать? 이를 악물고 견딥니까? Что, нужно просто прикусить губы и терпеть? 여러분 이를 악물고 견디는데도 한계가 있어요. Если даже вы вот, значит, губы закусите и будете терпеть, все равно будет предел. 은혜 받으면 견딜 수 있습니다. Но если вы получите благодать, вы сможете вытерпеть. 성령 충만 받으면 견딜 수 있습니다. Если вы получите преисполнение Святого Духа, вы сможете вытерпеть. 여러분 성령 충만 받으면 얼마든지 이길 수 있는 거예요. Если вы получите преисполнение Святого Духа, сколько угодно можно победить. 하나님의 전신갑주로 무장하고 있으면 아무리 사단이 뭐 별의별 수를 써도 여러분 복음 있는 여러분을 못 이깁니다. Если вы облечетесь во всеоружие Божие, то сколько бы сатана ни стремился, он не сможет победить вас, имеющих благую весть. 여러분 복음 없는 교회는요 이런 일 저런 일 막 일어나도 복음 있는 교회는요 여러분 아무 문제 없습니다. В церкви, которая не имеет благой весть, может и такие дела происходить, и такие дела происходить. А у вас, имеющих благую весть, ничего страшного не будет. 이건요 저희들이 진짜로 경험한 것입니다. Это мы действительно испытали. 여러분 한국은요 지난번에도 말씀드린 대로 막 몇만 명 모이는 교회가 막 난리가 났어요. В Южной Корее, вот я перед этим тоже говорил, что вот несколько десятков тысяч там членов, но там каких только дел не происходило. 여러분 그리스도 아니면요 이 사단이요 완전 교회를 갖고 놉니다. Если Христа нет в церкви, то сатана, он просто играется с церковью. 그래서요 사단이 제일 놀기 좋은 데가 교회예요. Самое хорошее место для балласта сатаны – это церковь. 여러분 복음 없는 목사를 이 사단이요 마음대로 갖고 놉니다. Сатана просто, пастор, который не имеет благословения, он просто игрушка в руках сатаны. 여러분 복음 없는 교회 중직자를요 사단이 마음대로 갖고 놉니다. Работник представителя, который не имеет благовестия, в церкви не имеющий благовестия, он просто как хочет с ними играется. 그게 뭐가 뭔지도 몰라. И они не поймут, от чего и зачем. 누가 원수인지도 몰라. И не знают, кто такой враг. 그게 목사가 원수라. Пастор враг, оказывается. 장로가 원수라. Пресвитер враг. 교인들끼리 원수라. И между собой прихожане, они враги. 교회 안에서 서로 원수 맺고 살아. Внутри церкви, находясь, они являются врагами и живут. 제가 경험했다니까. Я это испытал. 교회 안에서요 제일 다루기 힘든 상대가 장로님이에요. Вот самое трудное для общения люди в церкви – это пресвитеры между собой. 목사님이 맨날 장로님 눈치만 봐요. То есть пресвитер и пастор. Пастор постоянно смотрит на, значит, настроение этих пресвитеров. 장로님 눈치만 봐가지고 사사 비유만 맞춥니다. И он, глядя на настроение пастора, он, значит, старается угодить ему. 그렇지 않으면요 쫓겨나요. Иначе его выгонят из церкви. 쫓겨난다니까. Ну, выгоняют из церкви. 교회 주인이 누굽니까? Кто хозяин церкви? 여러분 교회 주인이 누구요? Кто хозяин церкви? 여러분 교회 주인이 목사요? Что, пастор хозяин церкви? 교회 주인이 장로요? Или пресвитер хозяин церкви? 여러분 교회 주인이 그리스도요. Хозяин церкви – это Христос. 여러분 그리스도가 교회 주인인데 사람이 주인 노릇하고 있는 거예요. Христос должен быть хозяин церкви, но люди хозяйствуют в церкви. 여러분 이게 누구 장난이야? Чьи это действия? 여러분 이게 사단의 장난이라고 말이에요. Это действие сатаны. 왜 이런 일이 벌어졌어요? Почему такое происходит? 여러분 목사가요 교인들에게 복음을 안 심은 거요. Потому что пастор не посеял прихожан благой вести. 여러분 사건이 누굽니까? Кто такой наемник? 여러분 요한복음 10장에 사건이 나오죠. А Иоанна 10 главе там говорится о наемнике. 여러분 사건은 사례비 받는 목사가 사건이 아닙니다. Наемник это не тот, который, значит, получает зарплату. 목회자는요 사례비 받아야 돼요. Но пастор, он должен получать свою зарплату. 여러분이 헌금해가지고 사례비 받아야 먹고 살 거 아니에요. Вот вы делаете пожертвование, он с этого должен получать, значит, себе на содержание для того, чтобы есть и жить. 여러분 요한복음 10장에 보면요 사건이 나옵니다. А Иоанна 10 главе говорится о том, кто такой наемник. 여러분 사건은요 이게 교인들을 자꾸만 다른 데로 인도하는 거예요. Наемник это тот, который постоянно верующего направляет в другую сторону. 여러분 교인들이요 문으로 들어가고 문으로 나오도록 해야 돼요. Нужно так, чтобы прихожане, они, значит, входили в двери и выходили в двери. 문이 누구예요? А кто такой дверь? 그리스도예요. Христос. 여러분 그리스도 Христос. 계속 그리스도 말해야 돼요. Постоянно нужно говорить о Христе. 그리스도로 구원받도록, Чтобы Христом они получили спасение. 그리스도로 생명 얻도록, Чтобы Христом они обрели жизнь. 그리스도로 생명의 양식을 계속 공부하도록. Чтобы Христом они постоянно питались словом жизни. 누가 사건이에요? Кто наемник? 자꾸만 다른 거 말하는 사람, Тот, который постоянно говорит о другом чем-то. 다른 거 강조하는 사람, Тот, который концентрирует 착하게 внимание. 살아라, 진실하게 살아라, 열심히 살아라 하는 것입니다. Тот, который говорит, что будь добрым, значит, будь, значит, усердным, значит, и вот об этом говорит. 우리가요 착하게 살고 싶지 않아도 착하게 못 사는 게 아닙니다. Мы не живем добро,
добрыми такими не являемся не из-за того, что мы не хотим. 열심히 나오기 싫어서 안 나오는 게 아니에요. Мы не из-за того, что значит, не хотим, не являемся усердными. 나올 힘이 없어. Нет силы для того, чтобы выйти. 그래서 여러분 억지로 사람 교회 나오라고 하면 안 됩니다. И поэтому нельзя через силу человеку говорить, чтобы он выходил в церковь. 그래서 여러분이 교회 저 다락방에 가가지고 그 사람이 교회 나올 수 있도록 거기서 힘을 주는 거예요. И нужно пойти на горницу, и чтобы этот человек обрел силу, нужно дать ему 여러분 силу. 다락방에서요 신분 권세를 가지고 진짜 힘을 얻도록 도와주는 겁니다. Нужно вот на горницу, чтобы он значит, чтобы он через статус и власть обрел силы. 그러면요 그 사람이요 나오지만 해도 나온다니까. Тогда этому человеку даже не говорить, чтобы он вышел в церковь, он будет выходить. 여러분 나오지만 해도 스스로 나오는 거예요. Если даже не говорить ему, он сам придет. 나올 수 있는 힘이 있어야 되잖아요. Нужно иметь силу, чтобы прийти в церковь. 봉사할 수 있는 힘이 있어야 Нужно 되잖아요. иметь силу, чтобы он мог служить. 헌금할 수 있는 힘이 있어야 Нужно 되잖아요. иметь силу, чтобы он мог делать пожертвовать. 여러분 우리가 이 교회학교 교사를 하려면 애들을 가르칠 수 있는 힘이 있어야 되잖아요. Ведь для того, чтобы быть учителем воскресной школы, тоже нужно иметь силу, чтобы детей учить. 여러분 한두 번은 할 수 있어요. Но один-два раза можно просто так. 몇 번은 할 수 있습니다. Ну, несколько раз можно. 그러나 지속적으로는 안 됩니다. Но постоянно не будет получаться. 여러분 다락방도 한두 번은 합니다. И город тоже один-два раза человек может проводить. 그러나 1년, 2년, 3년 지속적으로 하려면 힘이 있어야 돼요. Но для того, чтобы год, два, три постоянно делать, то для этого нужна сила. 여러분 힘이 있으면요 하지 말라도 하게 돼 있습니다. Если у человека будет сила, даже ему не говори, он сам будет делать. 여러분 사단은요 복음 없는 교회를요 마음대로 치고 놉니다. Сатана как хочет играется с церковью, которая не имеет благой вести. 그러나 복음 있는 교회는요 절대로 사단이요 장난 못 칩니다. Но в церкви, которая есть благая весть, он не может там какие-то свои штучки проделывать. 이게 그리스도의 능력이요. Вот это сила 이게 Христа. 복음의 능력이라니까. Это сила благой вести. 어떤 일이 있어도 이 반석교회는요 이 중요한 비밀을 놓치면 안 돼요. Что бы ни было, церковь скала не должна упустить это важная тайна благой вести. 아멘. 여러분 지금 이 시대는 마태복음 25장 말씀대로 재난의 시대입니다. Вот сейчас эта эпоха, как написано в Евангелии от Матфея 25 главе, это время бедствий. 재앙의 시대입니다. 재앙의 시대요 고통의 시대입니다. Это время бедствий и время страданий. Эпоха. 노아 시대나 오늘 우리가 살고 있던 시대와 똑같습니다. Сегодня эпоха точно такая же, как во времена Ноя. 여러분 왜 이 시대가 이렇게 되었어요? Но почему же эта эпоха стала такой? 여러분 성경에서 예언한 그대로입니다. Точно в соответствии с пророчеством Библии происходит. 여러분 왜 그래요? Почему так происходит? 복음운동이 끊어져서 그렇습니다. Потому что прервалось движение благой вести. 이게 말씀운동이 끊어져서 그래요. Потому что прервалось движение слова. 그러므로 우리는요 복음운동에 생을 걸어야 됩니다. Тогда мы вот ради движения благой вести должны полагать жизнь. 아멘. 그러면 두 번째로 이런 시대에 이에 노아는요 어떤 은혜를 받았는가? И в это время, в эту эпоху, какую же благодать обрел Ной? 여러분 노아는요 언약의 비밀을 분명히 알고 있었습니다. Ной точно знал тайну завета. 언약의 비밀을 분명히 알고 있었는데요. 언약의 비밀이 뭡니까? Он знал точно тайну завета. А что же такое тайна завета? 언약의 비밀은 창세기 3장에서 빠져나올 수 있는 비밀을 알고 있었습니다. Это тайна завета, знал тайну завета, это значит, он знал тайну, как выйти из проблем Бытия 3 главы. 여러분 창세기 3장에서 빠져나올 수 있는 비밀이 창세기 3장 15절입니다. Тайна выхода из проблем Бытия 3 главы, это Бытие 3 глава, 15 стих. 노아는요 그 당시에 인간의 문제와 그 문제 해답 이 복음을 알고 있었습니다. Ной знал проблемы людей того времени, и он знал путь разрешения Бытия 3.15, благую весть. 그래서 노아가 은혜 받았다는 얘기는 제 문제 해결 받았다는 얘기예요. Ной обрел благодать от Господа, это значит, что он получил разрешение проблемы своих грехов. 여러분 그게 은혜예요. Вот это есть благодать. 여러분 복음 깨닫고 여러분의 원죄, 자범죄, 조상의 죄 이렇게 해결되는 겁니다. Вот когда вы поймете благую весть, получите разрешение проблем первородного греха, своих грехов и грехов предков. 여러분 그게 은혜입니다. Это называется благодать. 노아는 은혜 받았어요. Ной получил благодать, обрел благодать. 노아는요 하나님과 동행했습니다. Ной пребывал вместе с Богом. 하나님의 계속 인도를 받은 거예요. Он постоянно получал водительство Божие. 노아는요 하나님 모실 때에 완전한 자였습니다. С точки зрения Бога он был совершенным. 여러분 어떤 자가 하나님의 인도를 받아요? Какой человек получает Божье водительство? 은혜 받은 사람이 인도받는 거예요. Тот, который получил благодать, он получает водительство Божие. 하나님이 누구를 인도하셔요? Кого Бог направляет? 자녀를 인도하십니다. Он своих чад направляет. 어떤 사람이 자녀예요? Какие люди чада Божие? 은혜 받은 사람.
получивший благодать. 은혜 받은 사람이 뭐예요? Кто такой получивший благодать? 구원받은 사람이에요. Спасенный человек. 여러분 노아는요 하나님과 동행했습니다. Ной пребывал вместе с Богом. 노아는요 완전한 자였습니다. Ной был совершенным. 그럼 완전하다는 말이 무슨 말입니까? Что означает совершенным? 하나님 말고 온전한 자가 누구 있어요? Кто может быть кроме Бога совершенным? 여러분 하나님 말고 이 땅에는 완전한 사람이 하나도 없습니다. На этой земле кроме Бога нет ни одного совершенного человека. 그냥 노아가 아무 잘못이 없었단 말이냐? И что же Ной, что, никакой неправды не совершал, что ли? 그게 완전하다는 말이냐? Что в этом заключается то, что он совершенный? 그게 아니에요. Не в этом. 여기서 완전하다는 말은 은혜 받은 사람, Совершенный человек, это значит получивший благодать. 하나님의 인도받는 사람, Тот, который получает водительство Божие. 하나님의 계획 속에 있는 Тот, 사람, который пребывает в плане Божьем. 하나님의 소원을 알고 거기에 생을 거는 사람. Тот, который знает Божье желание и полагает за это жизнь. 이게 거기에 나의 삶의 목적을 두는 사람. Тот, который целью своей жизни сделал цель Божию. 그게 여러분 완전한 자예요. Вот этот человек совершенный. 여러분 노아는요 이런 축복을 누리고 있었습니다. Ной пожинал вот такое благословение. 노아는요 하나님과 동행하는 가운데 하나님의 메시지를 들었습니다. Ной, пребывая вместе с Богом, слышал от него послание. 미래 될 일을 하나님은 노아에게 알려주셨습니다. Господь дал познать Ною о том, что будет в будущем. 하나님은요 이게 미래에 이 세상을 홍수로 멸하실 것을 말씀하셨습니다. Господь сказал ему о том, что он, этот мир он будет судить потопом. 하나님 사람 지으셨음을 후회하셨다 그랬어요. Ведь сказано, что Бог раскаялся, что сотворил человека. 하나님은요 이 땅에 인간을 보고서 한탄하셨습니다. Бог просто раскаялся, он очень сожалел, что сотворил человека. 왜 하나님이요 이 땅에 인간을 보고 후회하시고 한탄하셨습니까? Но почему же Бог сожалел и вот раскаялся, что создал человека? 왜 하나님이 후회하셔요? Почему Бог сожалеет? 하나님이 여러분을 보시고 후회하면 되겠어요? Вот будет, нормально ли будет, если Бог, глядя на вас, будет просто раскаяться, что Он вас сотворил? 여러분이 자녀를 아는데 자녀를 보고 막 후회하죠. Вот бывает, родил ребенка, да, и сожалеет, что он родил его. 자식 괜히 낳았다고. Зря я его родила или родил. 이 자식을 괜히 낳아가지고 내가 골치가 아프다고. И зря родил этого ребенка, и теперь у меня головные боли от него. 그럼 왜 여러분 후회합니까? Тогда почему вот, Господь сожалел? 부모하고요 부모의 기대하고 안 맞아. Или почему вот родители сожалеют? Потому что не совпадает с родительскими мыслями, не совпадает с надеждами родителей. 완전 개망난이라. Ну, совершенно как это самое, как собачий сын. 막 지멋대로 막 놀아나는 거야. Ну, как хочет, так и живет. 집에도 안 들어와. И домой даже не заходит. 부모 말도 안 들어. Родителей не слушает. 막 타락하고 방탕해. Ну, совершенно он в грехе пребывает и что хочет, то делает. 땅을 치고 통곡하지요. И тогда родитель просто бьют руками об землю и плачут. 막 후회하지요. Сожалеет. 왜 하나님의 인간을 보고 후회하셨어요? Но почему же Бог, глядя на человека, сожалел? 하나님의 형상대로 지음받은 인간이요 완전 육체가 된 거예요. Человек, который сотворен по образу и подобию Божьего, стал совершенной плотью. 하나님의 인도를 안 받아. Не получает водительства Божьего. 말을 안 들어. Не слушает Бога. 오직 육신만을 위해서 살아간다 그 말이야. Живут только ради плоти. 땅만 쳐다보는 거예요. Глядя на землю только живут. 오직 육신의 정욕만 따라가는 거예요. Только живут ради плотских вожделений. 그게 죄가 꽉 찼네. И поэтому грехами полностью наполнились. 지향이 가득 찬 거예요. Злодеяния наполнили. 모든 인간들이 네피림이 돼가지고 막 우상 숭배합니다. Все люди стали исполинами и теперь занимаются идолопоклонством. 마귀를 숭배하면서 살아갑니다. То есть они поклоняются дьяволу и живут. 그러니 하나님이요 이 세상을 인간을 그냥 둘 수가 없어요. И поэтому Бог не мог оставить так человека. 그래서 하나님은 이 세상을 물로 심판하시기로 작정하신 И 거예요. поэтому Бог принял решение судить этот мир потопом. 그래서 여러분 이 세상이 심판을 받는 거예요. И поэтому этот мир был судим Богом. 그래서 하나님은 이 세상을 시대마다 멸망하는 겁니다. И Бог поэтому приводит вот этот мир, эпоху за эпохой к погибели. 여러분 이 땅에 지금도 막 재난, 재앙이 막 닥치잖아요. Ведь и сейчас на земле очень много бедствий происходит. 여러분 막 이 쓰라미 해일로 인해서 막 수십만 명이 막
희생을 Вот 당했잖아요. бывают же вот такие цунами, да, и поэтому сотни тысяч человек умирают от этого. 지진으로 인해서 얼마나 많은 사람이 А 죽습니까? сколько людей умирает от землетрясений? 화산의 폭발에서 얼마나 А 많은 사람이 сколько 죽습니까? людей умирает из-за извержения вулканов? 여러분 역사적으로 폼페이가 완전 화산으로 완전 덮어버렸잖아요. Ведь исторический факт, что Помпея была совершенно покрыта, совершенно уничтожена вулканом. 여러분 왜 폼페이가 완전 화산재로 덮어버렸어요? Но почему Бог совершенно покрыл пеплом Помпею? 그게 완전 인간의 육체가 된 거예요. Потому что там люди совершенно стали плотью. 완전 동성연애, Потому что они совершенно однополыми этими Мусор. сексуальными отношениями занимались. 완전 수음. Совершенно вот разложились. 그래서 하나님은요 그 폼페이를요 화산재를 이렇게 가지고 덮어버린 И 거예요. поэтому Бог просто поднял в небо вот этот вулканический пепел и покрыл этот город. 여러분 하나님은요 노아 시대에 그 시대를요 지구를 완전 홍수로 멸하신 것입니다. И вот в эпоху Ноя Бог осудил этот мир водным потопом. 여러분 홍수는요 노아 홍수는요 사건입니다. Ноев потоп это происшествие, это реальное происшествие событие. 그건 분명한 역사적인 사건이에요. Это историческое событие. 저는요 그랜드 캐니언을 가봤습니다. 그랜드 캐니언. Я видел, Большой каньон я видел. 아마 여러분이 그랜드 캐니언을 화면을 통해서 보셨을 겁니다. Может быть, вы через что-то там, через какие-то средства информации видели Большой каньон. 저는 미국에 있는 그랜드 캐니언을 가보고서 깜짝 놀랐습니다. Я когда поехал туда, на Большой каньон в Америке, я просто удивился. 그랜드 캐니언이 왜 생겼을까? Почему там появился такой Большой каньон? 도대체 그 엄청난 여기서부터 여기까지 거리가요 무지매 보이지 않을 정도 거리가 뭡니다. Он настолько большой каньон, что вот не видно с одного конца до другого конца. 그 수십 킬로의 큰 계곡이 이렇게 뚫려 있어요. Сотни километров там такой каньон, глубокий разрез. 많은 지질학자들은요 수천 년에 걸쳐가지고 그게 퇴적됐다고 말합니다. И многие люди говорят, что это прошло в течение тысячелетий, вот так она раздвинулась. 그러나 그게 아닙니다. На самом деле не так. 여러분 홍수 이후에 100년 이후에 사건이 터진 거예요. Это событие, которое произошло через 100 лет после Ноева потопа. 노아 홍수 때요 큰 호수가 생겼습니다. После Ноева потопа большое-большое, значит, озеро образовалось. 아마 이제 사할린 땅만한 큰 호수가 생긴 Ну, 거예요. наверное, как Сахалинская земля. 여러분 사할린 땅이 엄청 크잖아요. Ведь Сахалинская земля большая. 큰 호수가 있었는데 홍수 이후에 100년이 지나가지고 그 호수가 터진 겁니다. И вот после того, как вот, значит, образовалось большое озеро, через 100 лет это озеро, оно просто, там, значит, трещина образовалась. 그 엄청난 호수가 터져가지고 거기에 이제 계곡이 생긴 겁니다. То есть, извините, там было большое озеро, скопление воды, и потом оно прорвало, и образовалась такая большая. 여러분 그게 그랜드 캐니언입니다. Это большой каньон. 여러분 한번 꼭 가보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы туда однажды съездили. 여러분 가서 그 역사적인 현장을 꼭 보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы обязательно поехали и посмотрели на это историческое место действия. 여러분 홍수는요 사건입니다. Ноев потоп это реальное событие. 그러면 세 번째로 Третье. 어떻게 방주를 만들 것인가? Тогда каким образом нужно было построить ковчег? 하나님은요 모세에게요 앞으로 홍수가 있을 것이니까 방주를 만들라고 말씀하십니다. Бог повелел Ною, что впредь будет потоп, и поэтому строй ковчег. 여러분 방주가 뭡니까? Что такое ковчег? 여러분 방주는요 그리스도의 모형입니다. Ковчег это прообраз Христа. 그리스도의 그림자예요. Это тень Христа. 왜 방주를 만들어야 됩니까? Почему нужно было строить ковчег? 누구를 위해서 방주를 만들어요? Ради кого нужно было строить ковчег? 여러분 누구를 위해서 예수 믿습니까? Ради кого вы верите в Иисуса? 누구를 위해서 예수를 믿어줍니까? Ради кого вы вот так делаете одолжение, верите в Иисуса? 여러분 오늘 누구를 위해서 여기 나와 주셨습니까? Вот ради кого вы вышли сюда сегодня? 나를 위해서 예수 믿는 거예요. Ради меня. 내가 살기 위해서 예수 믿는 거예요. Я верю в Иисуса для того, чтобы мне самому жить. 왜 여러분 집에서 그리스도 운동 해야 돼요? Для чего вы дома должны проводить движение Христа? 오늘도 이제 우리 집사님 집에 가서 다락방 하고 И 왔어요. сегодня мы вот у одной нашей прихожанки проводили горницу. 오늘도 이제 시장에서 다락방을 이제 И 우리가 мы на 이제 рынке тоже проводили горницу.
오늘 저기서 제가 거기서도 말씀드렸습니다만 왜 우리가 거기서 그리스도 운동해요? Вот я сегодня тоже об этом говорю. Почему мы должны проводить движение Христа? 누구를 위해서 합니까? Ради кого? 여러분 왜 합니까? А вы ради чего это делаете? 여러분 그리스도 운동 안 하면 어떻게 돼요? Что будет, если мы не будем проводить движение Христа? 여러분 집에서 그리스도 운동 안 하면 어떻게 돼요? Что будет, если вы дома не будете проводить движение Христа? 여러분 왜 방주를 짓습니까? Для чего нужно строить ковчег? 하나님이 앞으로 이 세상을 무릇 심판할 것이다. Там ковчег нужно было строить, потому что Господь сказал, что впредь я буду судить этот мир водным потопом. 방주를 만들어라. Поэтому строй ковчег. 노아는요 하나님의 말씀을 완전 믿었습니다. Но и совершенно поверил Слову Божьему. 100% 믿었습니다. На 100%. 그런데 여러분 그때 하나님 말씀을 그대로 믿는다고 하는 것은 이건요 보통 힘든 일이 아니에요. А в те времена, как есть верить Слову Божьему, это непростое было дело. 왜 그러냐면은 그때는요 비가 안 왔습니다. Почему? В те времена не было дождей. 여러분 그때는 비가 안 오는 시대예요. Это было время, когда еще не было, эпоха, когда не было дождей вообще. 홍수 이전에는요 이 지구를 완전 수증기로 싸고 있었습니다. До Ноева потопа была пароводяная оболочка вокруг земли. 수증기를 싸고 있었기 때문에 습기가 적당해가지고 막 초목이 얼마나 무성했는지 모릅니다. И пароводяная оболочка была, и поэтому не нужно было, не было необходимости дождя. 여러분 Просто земля орошалась паром. 숲도 무성하고 짐승도 엄청 컸습니다. И было очень такое много влаги, и поэтому звери тоже были очень крупными. 완전 이 지구가요 그야말로 지상 낙원이었어요. Земля полностью, другими словами, была как рай. 아마 그때는요 이 사할린도 그렇게 안 추웠습니다. Наверное, тогда и на Сахалине не так было холодно. 여러분 홍수 이전에는요 북극 남극도 없었어요. 북극 남극이 없었다고. Севера-юга не было. Вот. Во время, да, до Ноева потопа, значит, не было севера-юга, запада-востока. 여러분 그때는요 지구 전체가요 완전 지상 낙원이었어요. Тогда просто все было, вся земля была одна. 비가 안 왔었다니까. Не было дождей. 근데 홍수가 날 것이다. Но Господь говорит, что будет наводнение, потоп. 홍수가 와 이 지구를 완전 쓸어버릴 것이다. Потоп придет и сметет все с лица земли. 어떻게 그게 믿어져요? Ну как в это можно поверить? 사람들 안 믿은 거예요. Люди не верили в это. 그러니까 Да такого не может быть. 그런 일이 어떻게 А 있었느냐? как может такое быть? 없다는 거예요. Не будет такого. 안 믿었어요. И люди не верили. 그 노아는요 믿었습니다. А Ной поверил. 사람들에게 말했습니다. Он сказал людям, 하나님이 나에게 말씀하셨다. Бог мне сказал, 앞으로 이 세상을 물로 심판할 것이다. впредь Бог будет судить этот 그래 мир водой. 너희들도 이 방주 지는 일에 동참해라. И поэтому вы тоже участвуете в строительстве ковчега. 안 믿었어요. Но люди не верили. 미쳤다 그랬어요. Они сказали, ты сумасшедший. 농담이라 그랬어요. Они сказали, что ты шутишь. 오늘날은 똑같습니다. И сегодня тоже одинаково. 여러분 예수 믿어야 이 지약을 면합니다. Только по вере в Иисуса мы можем избежать этих бедствий. 여러분 그리스도 안에 와야 이 사단의 공격을 막을 수 있다니까. Только придя ко Христу мы можем преградить атаки сатаны. Можем предотвратить. 여러분 예수 그리스도 안에 있는 자에게는 결코 정죄함이 없어요. Теперь во Иисусе Христе нет осуждения уже. 여러분 예수 믿으면요 절대로 이 사단이 여러분 멸망 못 시킵니다. Если вы поверили в Иисуса, вошли во Иисуса Христа, то сатана не может вас привести совершенно к погибели. 그래서 예수 믿는 거예요. Поэтому мы верим в Иисуса. 그래서 우리가 가족 복음을 위해서 기도하는 거예요. Поэтому мы молимся ради евангелизации семьи. 그래서 전도하는 거예요. Ради этого проповедуем. 그런데 사람들은 농담으로 합니다. Но люди думают, что это шутка. 아이고 뭐 예수 믿는다고 구원 받냐? Да что из-за того, что ты поверишь в Иисуса, получится? 예수 믿는다고 뭐 하늘 떨어지냐? Что из-за того, что ты веришь в Иисуса, что с неба что-то падает? 안 믿습니다. Не верят люди. 왜 안 믿습니까? Почему не верят? 하나님이 은혜를 안 주신 거예요. Потому что Бог не дал им благодати. 근데 여러분은 믿잖아요. А вы верите. 어떻게 믿어요? Но как это вы поверили? 하나님이 은혜를 주신 겁니다. Бог дал благодать вам. 여러분 성경은요 분명 이 땅에 종말 있을 것을 말씀하십니다. В Библии точно говорит, что точно будет второе пришествие. Конец этой земли будет. 예수님이 이 땅에 재림하면요 이 지구는 끝입니다. Когда Иисус придет во второй раз, то земная жизнь закончится. 언제 예수님이 재림하느냐? Когда Иисус придет во второй раз? 복음이 땅 끝까지 증거되고 난 그 이후에 끝이 오리라 그랬습니다. После того, как Евангелие Царства Божьего дойдет до края земли, тогда придет конец. 그러므로 우리는 복음 증거하는 일에 생을 걸어야 됩니다. Тогда мы ради свидетельства благовестия должны полагать жизни своей. 여러분 누구를 위해서 방주를 만들어요? Ради кого нужно строить ковчег? 누구를 위해서 여러분 방주 운동해요? Ради кого мы проводим движение ковчега?
여러분 누구를 위해서 여러분 집에서 다락방 해요? Ради кого вы дома проводите движение горницы? 어떤 사람은요, 아이고 집사님 집에서 다락방 좀 하십시오 하면은 아이고 부담스럽다 그래요. А некоторые люди говорят, что давайте, дьякониса, у вас там будет проводить движение горница. Он говорит, да, это мне нагрузка большая. Говорит. 뭐 그렇게 부담스럽냐고. Я спрашиваю, что такое нагрузка, что такая большая нагрузка? 손님 오시면 뭘 대접할까 아주 부담된다 그래요. Ну почему? Потому что если гости придут, думаешь о том, как угостить чем-то. 묵가살탕을 할까, 뭐 떡을 할까 이게 То 부담된다 ли, 그래요. то ли хлеб сделать, то ли еще что-то там сделать, не знаешь, вот, переживания. 부담되면 하지 말라. Я сказал, если это нагрузка, не надо ничего делать. 나를 위해서 했느냐? Ради меня, что ли, это делаешь? 목사를 위해서 하는 게 아니에요. Не ради пастора это делается. 여러분 목사를 위해서 믿어주는 게 아닙니다. И вы верите тоже не ради пастора. 여러분 누구를 위해서 여기 여러분 와주셨어요? Ради кого вы пришли сюда? 나를 위해서 온 거예요. Наверное, есть. 아멘. 여러분 나를 위해서 예수 믿는 거예요. Ради меня я верю в Иисуса. 여러분과 여러분 가족이 구원받기 위해서 방주운동해야 돼요. Вы должны проводить движение ковчега ради вас и ради спасения вашей семьи. 아멘. 그래서 이 사갈린 전 지역에 다락방 쫙 깔아놓고 여러분이 복음운동하면요 기적이 일어납니다. И если вы по всему Сахалину распространите движение слова, движение ковчега, то будут происходить чудеса. 아멘. 여러분 가정과 이 지역과 민족과 세계를 살리기 위해서 우리는요 그리스도 운동해야 됩니다. Мы должны проводить движение Христа ради того, чтобы оживить свою семью, этот район, Сахалин, весь мир. 여러분이 말씀 운동이 다락방입니다. Вот движение слова называется горницей. 이 다락방 놓고 계속 기도하시기 바랍니다. Поэтому вы постоянно молитесь, чтобы у вас проводилась горница. 여러분 뭘로 만들었어요? Чем? 잣나무로. Из какого дерева? Из дерева гофер. 이게 재료가 잣나무예요. Вот, материал это дерево гофер. 여러분 잣나무는요 특징이 썩지 않는다고 말합니다. Особенность этого дерева, что оно не гниет. 냄새가 на지 않는다고 И 합니다. оно не имеет запаха, как раз. 이게 뭐예요? 썩지 않은 말씀 운동이야. Это значит движение слова, которое не гниет. 여러분 영원히 썩지 않는 이제 말씀 운동. Это движение слова, которое вовеки не гниет. 14절에 보면요 방주를 만들어라 그랬습니다. В 14 стихе говорится, сделай себе ковчег. 이미 말씀드린 대로 나를 위해서 И как я перед этим говорил, ради меня, 우리 가족을 위해서 ради своей семьи, ради нашей семьи, 주변에 있는 많은 생명을 위해서 и ради многих жизней на этой земле вокруг нас. 14절에 보면요 그 사이를 역청으로 칠해라. В 14 стихе говорится, значит, отделение сделай в ковчеге. 그 나무 사이를요 역청으로 칠하도록 했습니다. То есть, и осмотри смолою, там написано, осмотри 이제 смолою. 바깥에는 그 흙탕물이 들어오지 못하도록. Почему? Чтобы снаружи не входила вот эта мутная вода. 여러분 교회는요 이 세상에는 그 사상이 들어오면 안 됩니다. В церковь не должны входить вот эти мирские идеологии. 여러분 이 세상에 인본주의가 들어오면 안 됩니다. Вот эти человеческие мысли не должны входить в это. 이 세상에 불신 사상이 들어오면 안 됩니다. Не должны вот, значит, идеология неверующих входить, не должна в церковь. 마지막 결론입니다. И последнее заключение. 하나님이 우리 반석교회 주신 은혜입니다. Это благодать, которую Господь даровал в церкви Скала. 여러분 반석교회 주신 은혜는요 이 지역을 복음하는 것입니다. Благодать, которую Господь дает церкви Скала, чтобы евангелизировать этот район, имеется в виду Сахалин. 여러분 이 지역을 복음할 책임은 여러분에게 있습니다. Ответственность за евангелизацию Сахалина лежит на вас. 물론 이 지역에 많은 교회가 있어요. Конечно, здесь много церквей. 그러나 유일한 언약을 붙잡고 있는 교회는 여러분밖에 없습니다. Но единственная церковь, которая держится за завет, это только вы. 그러니까 여러분이 제대로 서서 말씀 운동하면요 진짜 이 지역이 삽니다. И если вы действительно как нужно станете, будете правдить движение слова, действительно этот район оживет. 아멘. 여러분 이 세상에서 최고로 축복받은 사람이 누구냐? Кто в этом мире получит наивысшее благословение? 여러분 이 세상에서 최고로 축복받은 사람이 나예요. Человек, который получил наивысшее благословение в этом мире, это я. 아멘. 그러니까 여러분이 최고 축복받은 То есть 사람. вы, да, каждый из вас, тот, который получил высшее 이 благословение. 세상에서 여러분보다 더 복된 사람이 없습니다. В этом мире нет более благословенных людей, чем вы. 그러므로 이미 여러분에게 주신 은혜를 고백하세요. Тогда вы уже исповедуете ту благодать, которую вы уже получили. 아멘. 따라하시기 바랍니다. 나는 최고로 복받은 사람이다. Повторим сейчас все вместе. Я самый благословенный человек. Я самый благословенный человек. 나는 세계에서 최고로 복받은 사람이다. Я в мире самый благословенный человек. Я в мире самый благословенный человек. 나 때문에 우리 가정이 살 것이다. Из-за меня моя семья будет жить. За меня моя семья будет жить.
나 때문에 사할인이 살 것이다. Из-за меня Сахалин будет жить. 나, Сахалин будет жить. Аминь. 나 때문에 세계가 살 것이다. Из-за меня весь мир оживет. Из-за меня весь мир оживет. 여러분 노아가 받은 이 은혜를 여러분도 받아 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы ту благодать, которую получил Ной, чтобы вы тоже получили и пожинали. Аминь. 방주운동에 생을 거시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы в движении ковчега полагали жизнь. Аминь. 노아에게 주신 은혜가 오늘 이 시간 우리 모두에게 충만하시기를 주 예수 이름으로 축원합니다. Я именем Господа благословляю, чтобы благодать, которая совершила на Ной, чтобы она переполнила каждого из нас. 기도하시겠습니다. Будем молиться. 하나님의 그 놀라우신 은혜를 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за удивительную благодать Твою. 우리에게 노아에게 베풀어 주신 그 복음의 은혜를 주신 것을 Господь, мы 감사합니다. благодарим Тебя за то, что Господь Ты дал такую, Господь, благодать, которую даровал Ною, Господь. 주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이심을 깨닫고 고백하게 하심을 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за то, что Ты дал нам познать, что Господь есть Христос, Сын Бога Живого, и даешь исповедать это. 예수 그리스도 안에 있게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что, Господь, Ты позволяешь нам пребывать во Иисусе Христе. 나와 우리 가정과 이 땅을 살리기 위해서 말씀 운동하게 하여 주옵소서. Господь, благослови, чтобы я, Господь, мог, Господь, проводить движение Слова ради себя, ради своей семьи, ради, Господь, оживления этого мира. 이 다락방 말씀 운동에 나의 생을 걸고 헌신하게 하여 Господь, 주시옵소서. благослови, чтобы я мог полагать свою жизнь в движение благой вести, Господь, движение гордицы, Господь, и мог жить жертвой жизни ради Тебя. 예수 그리스도 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘.